Так, всем здорово, пацаны или девочки. Сегодня у нас будет обзор на вейп. Это очень крутой мод. Лучший из лучших модов. Так, давайте начнем с Американ Вейп. Ну, у него такой вот звук, а если нажать на R, то ничего не будет. Очень даже неплохо. Вот такой вот у нас пар. Так, дальше у нас будет аниме вейп. Если нажать на правую кнопку мыши, будет вот такой звук. Еще такой. Ну а если мы его захотим покурить, то он будет крутиться. На R, если нажать, такая. Ладно, начнем. Дальше у нас огненный вейп. Вот такой вот звук. А если присесть такой? Такой вот. Если нажать на R, будет вот так. Если присесть и нажать на R, вот у него огненный пар. Сейчас я вам продемонстрирую название. Ну, вот так вот. Так, дальше у нас какой-то хулингонник вейп. Go green. Ну так. Vape Nation. Vape Nation. Go green. Go green. А вот белый дефолт. Go green. Go green. Go green. Go green. Go green. Vape Nation. Vape Nation. Шариковый прикольный. И вот медицинский. Go green. Если его курить, то он будет вот так вот. Потом у нас какой-то мега вейп, я не знаю. Теперь понял. Go green. Vape Nation. Vape Nation. Go green. Ну вот так вот. Дальше у нас Windows, мы можем опять свет. А чё этот? Наверное, будет такой звук. Чё это?